вы хотите купить поездку на корабле? Да, я хочу купить поездку на корабле. Покажите свои билеты. Вот. Так, проходите тогда. Капец. Я поехал. Огромный гигант. Я хочу тебя убить. Он перевернул корабль. Он сломал корабль. Нужно пройти корабль. Он меня скинул. Корабль меня скинул. Вижу порт. Ай. Больше никогда не буду плавать на корабле. Это что за стена? Чёрт, как я заберусь? Ай. Попробую переплыть.
О. О. Уф, можно отдышаться. Ох, можно вставать. Я себе ногу подверну. Дело у меня какое-то странное. Где другие экипажи? Приветствую. Это порт и город под названием Майами. Вы сюда приплывали? Да, я сюда приплывал. Тогда проходите. Ой, вы что, там раненые очень были? Да, очень-очень. Приветствую. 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 Да вы уже все. Приветствую. Да приветствую. Где у вас тут медпункт? Иди вперед, направо и налево. Ладно. Вы хотели в медпункт идти? Да. Проходите. Ты дошел до медпункта. Будете какие? Ставить диагнозы. Да сейчас мы укольчика тебе сделаем. Так. Вот вам укольчик. О, сразу полегчало. Спасибо. Не за что, обращайтесь. Ну ладно, я пошел. А еще не забывайте ставить лайки и подписываться на канал. И всем пока.